Юридически, уважаемые товарищи, мы незаслуженно забыли именно это обращение, ведь слово «юза» сегодня обретает особую силу и смысл. В наше непростое время, в эпоху, которую можно назвать временем дикого капитализма, моральные ценности обесцениваются, стираются деньгами. Моральное благо, добытое любой ценой, более не порицается обществом, государством, его институтом. Что-то в последнее время, вообще не только в последнее время, что вообще не наблюдается громких коррупционных дел. Современный мир устроен так, что за грязные деньги можно купить все. Развязывать войны, свергать правительство, создавать мощнейшую машину лжи, разрушать международное право, захватывать лидеров суверенных государств и оставаться безнаказанным. Это торжество права сильного, перед которым и сильный всегда оказывается виноват. Таковы реалии сегодняшнего дня. И именно поэтому мы не имеем права предавать наши исконные нравственные устои абсурду. Это вопрос выживания нас как нации. Да, на мой взгляд, и не только на мой, мы вплотную приблизились к точке невозврата. Но я верю, что с Божьей помощью и поддержкой людей, мыслящих не сиюминутной выгодой, а в будущем мы сможем преодолеть этот сложнейший этап. Именно поэтому тема изменений и реформ, особенно реформы политической системы, стоит сегодня как никогда остро. Это надо признать. Политическая система – это фундамент, несущий каркас государства. От того, насколько этот каркас прочен и отвечает требованиям времени, зависит благополучие каждого гражданина нашей страны, независимо от национальности или вероисповедания. Недавно, выступая в общественном палате, я уже говорил о том, что масштабные реформы редко бывают популярными на старте. Этим всегда могут воспользоваться группы влияния, следующие свои корыстные интересы. Проведение реформ напрямую угрожает их нелегальным финансовым потокам и теневому влиянию. Алгоритм действий таких групп предсказуем: раскачивание общественной логики, дестабилизация ситуации и в конечном счете попытка сменить власть, решившуюся на перемены. Сейчас я объясню, что я имею в виду. Яркий пример ситуации, сложившейся после 2014 года. До этого, за исключением периода Владислава Арцинга, мы не будем трогать, там совсем отдельная история. До этого никто и после этого никто не решался на системные реформы. Так, немножко не давая политических оценок, я просто констатирую факт. С чем же столкнулась власть, предприняв такие шаги? Давайте вспомним основные инициативы того времени. Первое, условно первое. Система судебной реформы, Конституционный суд, увеличение срока полномочий судей. Попытка реформирования налоговой системы и поддержка местного производителя, этого НДС. Внедрение казначейской системы для усиления финансового контроля. Законы, которые, скажем так, сдохли. Извините за мой мавитон. Это закон о противодействии коррупции и закон, обязывающий декларировать доходы. Вот 20-я статья, что мы говорим, да? Вот тоже интересно сейчас юридическое рассмотрение. Вот этот закон есть. Ну, работает он или нет? Вот хочу, сдам декларацию. Не хочу, не сдам, пошумят да перестану. Вот не доработаю. То есть должна быть ответственность возникать, и в том числе юридическая ответственность за это, а не просто моральное порицание. Дальше. Реформа местного самоуправления. Вы знаете, насколько она эффективна, неэффективна, это другой вопрос. В целом, на попытку реформ реакция стала практически началом чуть ли не ежемесячных митингов, акций протеста, что в итоге привело к невозможности проведения реформ в такой обстановке. Попытка перехода к смешанной системе выборов в парламент, которая не нашла поддержки в Народном собрании, также не нашел поддержки в Народном собрании закон о преступности, о перераспределении
полномочиями между исполнительной и законодательной ветвями власти. Ну, теперь, значит, закон, вот, который мы сегодня в том числе обсуждаем, возможно, это и к лучшему, что тогда не приняли. Как показали последние выборы президента и органов местного самоуправления, ну, откровенно говоря, назвать это честными выборами как-то язык не поворачивается. И в принципе весь народ об этом знает. Вопрос о переходе к смешанной и пропорциональной системе, но он остается дискуссионным и крайне сложным для нашего общества. И прежде чем менять систему, необходимо законодательно закрепить механизмы, исключающие применение грязных технологий и административного давления. Ну, без этого никуда, как здесь все прекрасно понимают. Речь идет о следующих, скажем так, ключевых моментах, аспектах. Это прозрачность финансирования выборов. Деньги в политике должны быть на виду, а их источники чисты. Это аксиома. Как вариант, вообще я больше склоняюсь к полному запрету использования так называемых работ по благоустройству и прямого финансирования в период агитации. То есть фактически речь идет о банальном подкупе. Ну вот эта вот вся история недавняя, да, с политтехнологами, ну это вот наглядный пример. И вы представляете, у нас 35 округов. И что получится, и не дай бог это все начнется, мы опять влезем вообще в такую, даже тяжело представить. Дальше. Четкие правила для СМИ и соцсетей в избирательный период, и не только в избирательный период, необходимо полностью исключить анонимность деструктивных каналов. Без этого тоже никуда. И тут, на мой взгляд, власть совместно с обществом должна дать публичную оценку их деятельности. Дать его называть. Вот этот канал, вот этот канал, вот этот. А вы понимаете, сегодня, если власть молчит, ну, на минуту, если мы поменяемся местами, да, ну, это же проблема останется. Здесь не то, что там кому-то выгодно, кому-то не выгодно. Речь идет о безопасности нашего государства, нашего народа. Поэтому вот такая тема. Равный доступ к государственным эфирам, государственным телеканалам. Тест на знание Конституции. Пускай никто не обижается, но, видимо, все-таки общий уровень. Понимаете, законодательное собрание. Вообще там должны люди работать абсолютно компетентно. Вот, если попадают туда люди, которые не знают Конституцию, ну, дальше уже, как говорится, разговаривать не о чем. Декларирование сведений о доходах и расходах, об имуществе, о счетах банков и иных кредитных организаций и предоставление медицинских документов о состоянии здоровья, а также информацию о доходах и расходах членов семей, это понятно, да? Увеличение возраста, вот это тоже такой вопрос очень серьезный. Хотелось бы иметь в парламенте вот и стаж, чтобы был, и чтобы люди были с жизненным опытом. Вот. Для репатриантов есть интересный момент. Может быть, имеет смысл вообще отдельный округ выделить для репатриантов. Ну и пускай, как говорится, там и конкуренция, да, между репатриантами, чтобы была, но только на одном округе, скажем так. Ну, это такой дискуссионный момент. Вы уже в детали ушли, я хотел бы вас я сейчас, потому что, как было здесь сказано, дьявол в деталях кроется, потому что если мы еще в этих деталях, я заканчивать буду, да, если вы позволите, я больше разговаривать не буду сегодня. Есть вопросы к деятельности паспортно-визовой службы в период, выборный период, вы это тоже знаете, с этим тоже надо разбираться. И эти меры необходимо принимать сегодня. Я здесь где-то еще записывал о том, чтобы на выборных участках применять современные методы контроля. Есть умные камеры, где отслеживается, значит, чтобы один и тот же человек не голосовал по нескольким округам. Это тоже тема такая. Ну, то есть максимально мы сделаем, хотелось бы сделать так, чтобы выборы были предельно законные и честные. Дальше прозрачно, да. Есть меры, эти меры, вот, которые я озвучил, необходимо принимать уже сегодня. Наша главная задача провести предстоящие
парламентские выборы, как здесь было справедливо замечено, они будут через год, не так уж много времени. Вот провести эти выборы без кровопролития. Это я серьезно, я не сгущаю краски, мы обязаны срочно минимизировать влияние на политический процесс всяких деструктивных сил. В противном случае мы рискуем, совершив ошибки, мы рискуем получить законодательный орган, в котором безраздельно будут доминировать олигархическая повестка, а интересы народа останутся за бортом. Государство в такой ситуации станет формальным, как и прежде было, значит, такие моменты были в последние годы. Как никогда необходима широкая разъяснительная работа, расширение каналов обратной связи с обществом. Стабильность государства прямо пропорциональна тому, насколько широкие слои населения чувствуют свою сопричастность к принятию судьбоносных решений. Так исторически сложилось в нашей культуре. Реформа должна создать прозрачные лифты для гражданских инициатив и для активной молодежи. Наша партия первая на своем съезде, кстати, выдвинула лозунг «Дорогу молодым». Когда у людей есть легальные и работающие механизмы влияния на повестку, уровень социальной напряженности неизбежно снижается. А мы будем способны перейти от конфронтации к партнерству. Кстати, впервые в новейшей истории различные оппозиционные силы предлагали избранному президенту свою помощь и призывали к диалогу. Это очень важно. Но, к сожалению, пока действенной обратной реакции мы до сих пор не наблюдаем. Более того, во власти еще остаются на ключевых позициях люди, те, которые абсолютно не поддерживают. Да, я уже говорил. Так что закругляясь, я скажу, что реформа – это, как всегда, сложный и болезненный процесс. Здесь критически важно соблюдать баланс, не допускать резких движений, способных разрушить государственный каркас. Но и не медлить, потому что, как говорил классик, промедление смерти подобно. Наверное, на этом, пожалуй, все. И единственное, что я еще хотел бы добавить, что данная позиция, она согласована с республиканским организацией АВО, ветеранской организацией АВО. Россия, это спасибо.